В Америке женщина нашла самый дикий способ сэкономить на ремонте. Она наняла рабочих из Гватемалы починить крышу, а чтобы не платить им 10 тысяч долларов, просто сдала их миграционной службе. Причем схема была продумана до мелочей. Она вызвала агентов, когда работа была почти закончена. Хозяйка лично подала сотрудникам лестницу, чтобы те могли залезть на крышу и упаковать рабочих, которых, скорее всего, депортируют. 10 из 10 по шкале подлости. Бизнес-тренеры, записывайте схему. Крыша на месте, бюджет спасен, рабочие едут на родину. Вот они, демократичные методы решения вопросов.